Всем привет, кто подключается. Подключайтесь, заходите на эфирчик. Сегодня у нас будут подсказки. Всем привет, всех рада видеть, всем привет. Заходите. Кому нужны подсказки, напишите просто подсказки или просто слово подсказка. Тогда будет вам подсказка вот на такой колоде. Я пока свечку зажгу. Свечку зажгли. Так. На телефоне буду смотреть ваши комментарии, потому что мне не видно на компьютере далеко. Хотя вот, здравствуйте, Анна, подсказки. Здравствуйте, Анна Баирова. Вы сегодня первая. Давайте посмотрим для Анны Баировой подсказки. Так. Для Анны Баировой. Подсказка для вас. Смотрим. Обратите внимание на свое самочувствие. Обратите внимание на свое самочувствие. Такая первая подсказка. Вторая. Для Анны Баировой подсказка. Смотрим. Не нужно быть хорошей для всех. Помните, вы всегда самое лучшее, даже если у кого-то другое мнение. Такая вот подсказка. Так что у всех мнения могут быть разные. Ничего страшного, если они не совпадают с вашим. Это нормально. Так, для Анны Баировой смотрим подсказка. Не позволяйте чужому мнению определять ваши действия. Такая подсказка. Только к себе прислушивайтесь, в общем. Анна Баирова, смотрим, подсказка. Это не пипец, это опыт. Как показывает практика, каждый предыдущий пипец какой-то неполный. Лучший учитель в жизни – это опыт. Берет дорого, но объясняет доходчиво. Такая вам подсказка. И послание из будущего. Сейчас посмотрим. Илона, здравствуйте. Можно послание из будущего. Да, сейчас мы Анне Баировой сначала посмотрим, потом вам. Так, для Анны Баировой. Послание из будущего. Твой ключ к успеху в знаниях. Пока есть возможность, всячески образовывайся. Больше читай, запишись на курсы, учи языки, освой новую профессию. Видите, где ваш успех? Вам уже все сказали. Вы уже знаете, где ваш успех. Так что двигайтесь к вашей цели. Спасибо, Анна Баирова. Вас тоже благодарю. Приходите на эфирчики. Давайте теперь будем для Илоны смотреть. Послание из будущего. Для Илоны. Так, для Илоночки. Так, ух ты, выпали карты. Так, ну раз они выпали, сначала посмотрим их, потом я вытащу еще послание. Смотрим. Первое. Ты забыла что-то важное. Ты еще успеешь все исправить. Так, не фокусируется. В общем, что-то вы забыли. Что-то из вашего поля зрения пропало. Вот, смотрите дальше. Остановись и оглянись вокруг. Ты упускаешь что-то важное. Перестань искать, создай. Расслабься и представь идеальный образ себя, детально и максимально конкретно. Где живешь, кем работаешь, что носишь, чем пахнешь, что тебе не хватает, чтобы стать твоим идеалом. Начни создавать себя прямо сейчас. Так, Илона, для вас все-таки еще вытащу подсказка. Нужно немного подождать. Ни о чем не беспокойся. Всему свое время. Такие вот вам послания из будущего выпали сами. Добрый вечер, Ирина. Добрый вечер, Анна. Да, можно подсказки. Сейчас всем раздадим подсказки. Спасибо, Илона. Заходите на эфирчики. Там еще будут общие раскладики чуть дальше. Сейчас для Ирины смотрим подсказку. Для Ирины. Ирина, смотрим. Для вас. Развивайте свою интуицию.
Вот пришло время развивать интуицию. Видимо, будет возможность это сделать. Какие-то подсказки вам будут идти. Для Ирины смотрим. Подсказка. Будьте внимательны, следите за знаками, которые могут изменить вашу жизнь. Видите, вторая карта уже говорит вам, что какие-то знаки будут, что-то может поменяться. Главное не упустить, увидеть, заметить. Обращайте внимание на все. Ирина, смотрим. Подсказка. Не будьте идеальны, будьте собой. Будьте собой. И тем более идеал для каждого свой. Поэтому невозможно быть идеальной для всех. Для кого-то вот это идеально, для кого-то это наоборот недостаток. Ну, как бы, вот, понимаете. Для Ирины смотрим. Подсказочка. Будь осторожна, твое сердце может быть разбито. Будьте осторожны. Кто-то вас может расстроить, видите. Ну, аккуратно, аккуратно общайтесь. Для Ирины смотрим послание из будущего. Отношения – это тоже работа. Не пускай все на самотек. Обрати внимание на ваши отношения. На любые отношения. Личные, рабочие, там деловые, да, там дружеские. Это все касается всего. Вот, спасибо, Ирина. Да, это вам, как вы так пропустили, это вам были все подсказки, Ирина. Для Аннет. Добрый вечер, Аннет. Смотрим для Аннет. Подсказка для Аннет. Сделайте для окружающих что-то хорошее. Что-то хорошее сделайте. Кто хочет сделать хорошее, поставьте лайки. Так, ладно. Нос чешется. Кто-то там что-то пьет. Нет? Или хочет это сделать? Ладно, давайте для Аннет смотрим. Подсказка. Не нужно быть хорошей для всех. Помните, вы всегда самое лучшее, даже если у кого-то другое мнение. Я мешала колоду, ничего не знаю. Сегодня уже тоже была такая подсказка. Вот то, что... Да, для Аннет. Благодарю, Ирина. Вам тоже желаю успешной недели. Заходите на эфирчики. Так, для Аннет, для Аннет, для Аннет, для Аннет. Подсказка для Аннет. Смотрим. Найдите время для отдыха. Смотрите, как вам будет классно, когда вы отдохнете. Вдохновение получите, кстати, во время отдыха. Поэтому найдите время для отдыха. Именно вот для души, как вы хотите. Вот, не знаю, прям от всей души, как-то вот так вот. Аннет. Так, подсказка. Будь осторожна, твое сердце может быть разбито. Слушайте, я мешала, я не знаю, что такое. Это такая подсказка тоже была. То есть будьте осторожны, кто-то может вас, не знаю, расстроить, кто-то может вас. Ну, ничего страшного, это пройдет, это мелочи. Просто вам говорят, что будьте осторожны, ну, всякое бывает. Для Аннет послание из будущего смотрим. Ой, пора встретиться с друзьями. Так, ну-ка настройся. Пора встретиться с друзьями. Вы давно не виделись, удели им время. Ваши друзья соскучились по вам. Нужно встретиться. Вот такие у нас подсказки. Так, давайте посмотрим у нас теперь общий расклад. Подсказки все уже расхватали. Будет у нас 10 посланий из будущего. Можете загадать какой-то вопрос на какую-то тему. Можете просто, то, что вам сейчас нужно знать из будущего. Благодарю за подсказки, Аннет. Вас тоже благодарю. Приходите на эфиры. Я, кстати, сейчас может у меня отключиться. Сейчас буду подключать. Я забыла что-то очень важное. Конечно же, зачем нужно было это делать, да? Оп. Ай, я вас шатаю. Ну, ничего страшного. Такие вот у нас действия получились. В общем, я не включила, не подключила компьютер. Молодец, все подключила. И думаю, почему у меня там розетка свободная осталась? Компьютер не подключен.
Ну, в общем, вот. Давайте будем смотреть 10 посланий из будущего. Сейчас я напишу, наверное, здесь. Будет 10 посланий. 10 посланий. Вы, наверное, видели мою подушку-сидушку, нет? Пока я вставала. Так, 10 посланий. Можете выбрать одно послание, можете два. Загадайте цифры от единички до 10. Можете несколько цифр загадать. Можете тему какую-то. Ну, все что угодно. Полет фантазии безграничен. И будем смотреть. Кто загадал единичку, смотрим. Послание из будущего для вас. Единички. Позвони. Позвони тому, о ком вспомнил первым, как только дочитал послание. Кому-то нужно позвонить. Для кого-то это очень важно. Двоечки. Послание из будущего для вас, двоечки. Не обесценивай свои достижения. Хвали себя даже за самый маленький успех. Хвалите себя. Я вас хвалю. Молодец, молодец. Троечки. Смотрим вам послание из будущего. Перестань придумывать отговорки. Сейчас не время, нет денег, времени. Нужно все взвесить и так далее. Составь план и действуй. У тебя все получится. Так что троечки, отговорки не принимаются. Действуем. Четверки. Ой, четверки. Прислушайся к совету близкого человека. Он прав и желает тебе добра. Видите, какой хороший попугайчик, что тот, что я. Такие классные. Давайте пятерки. Что вам скажет послание из будущего для вас? Не зацикливайся. Отпусти ситуацию. Все разрешится наилучшим образом. Видите, расслабьтесь, заварите себе чай или кофе. Там, в общем, отвлекитесь. Шестерка. Кто шестерку загадал? Купи то, о чем мечтал, даже если сейчас это тебе кажется дорого. Смотрите, как вы будете счастливы. Так, семерка. Семерки. Все в жизни можно изменить. Если ты ничего не делаешь, чтобы изменить то, что не нравится, то ничего и не изменится. Просто сделай первый шаг. Надо что-то делать, что-то менять. Восьмерки. Восьмерки. Прими с благодарностью то, что происходит сейчас. И это тебе во благо. Значит, это как бы для будущего вам пригодится. Девятки. Найди время для хобби. Хобби отлично справляется со стрессом и позволяет мозгу отдохнуть. Не хватает времени, кстати, у меня на хобби. Никак просто. Десятки. Ой, десятки, не стесняйся просить о помощи. Если тебе нужна помощь, просто попроси. Это не сделает тебя слабым. Видите, можете попросить о помощи, ничего страшного, все нормально. Так, у меня тут все отключается, куда-то пропадает. Хватит тут, что за безобразие у меня тут? Кто тут балуется? Так что такие 10 посланий у нас. И давайте еще общий раскладик посмотрим, пока никто подсказки не просит. Я сделаю общий расклад на обычной колоде, да. А что делать, чтобы неделя была хорошая, и что не делать, чтобы неделя была хорошая. Посмотрим. 3 варианта будет. Так, посмотрим. Первый вариант. Что вам нужно делать, чтобы неделя была хорошая, и что не нужно делать, чтобы неделя была хорошая. Что вам нужно делать, чтобы неделя была хорошая? Нужно получать деньги, тратить, копить, искать скидки. Нужно заниматься своим физическим здоровьем, физическим состоянием. Занимайтесь спортом, качайте пресс, да. Кушайте вкусняшку, готовьте вкусно, не знаю, занимайтесь собой. Вот. Все, что касается вашего тела, да, все, что касается вашей красоты, тоже. Ищите скидки, вы сможете сэкономить. Вы сможете, кстати, потратить меньше, чем эта вещь стоила бы, или услуга, да. Вот. Накопительство тут у вас, возможно, такое вот, денежку получите, не знаю, может, зарплата придет, вот, общайтесь, ну, такое все, знаете, собирательство в кубышечку, и вот что-то для дома, для себя, для души можете прикупить, тоже вам доставит удовольствие. Вот здесь обращайте внимание на свои финансы, на что вы тратите, где, как вы зарабатываете, ну, как бы на это вот финансовая составляющая и физическое ваше тело. Что вам не нужно делать? Вам не нужно ставить кому-то условия, ругаться, не нужно спорить, не нужно это все. Если кто-то хотел судиться, то пока не стоит. Разузнайте лучше
Вот, здесь как бы вот всякие ссоры, всякие там сомнения, вот это вот нет, сейчас не нужно решать, кто прав, кто виноват, вот это все, разбираться, что-то вот не нужно, нет, нет, нет. Все для себя сейчас, все для себя. Вот. Двоечки, что нужно делать, чтобы неделя была хорошая, что не нужно делать, чтобы неделя была хорошая. Что нужно делать, чтобы неделя была хорошая? Нужно идти вперед к своему счастливому будущему. Оставайтесь такой же заводной, веселой, или если это мужчина, перекладывайте на себя, да, энергичной. Занимайтесь своей карьерой, своей внешностью, сексуальностью. В общем, вы будете привлекать внимание, у вас энергетика такая будет. В общем, энергетика у вас такая, на вас будут обращать внимание противоположный пол, вы будете очень привлекательны. То есть будьте энергичны, просто здесь нужно, знаете, быть на позитиве, можно там быть хохотушкой, нужно делать все для вашей карьеры, занимайтесь работой, карьерой, будущим, думайте о будущем, можете делать какие-то действия, чтобы приблизиться к своему будущему, к которому вы хотите. Вот, с работой все будет хорошо, и много коммуницируйте, много общайтесь, заводите знакомства, раздавайте свои визитки, берите их визитки, как бы вот такое вот. Вот энергичная, заводная, вот, деятельная, такое все. Что не нужно делать? Не нужно никогда в себе сомневаться, не нужно бояться, не нужно накручивать, не придумывайте себе 33 там отговорки, что вот, а если будет так, а что будет, если... То есть не нужно вот в эти себя темные мысли погружать, не стоит. В общем, не надумывайте себе лишнего, не нужно бояться. В общем, действуйте, и все получится. Просто действуйте, а там разберетесь по ходу. Вот, все нормально будет. Вам там помогут. Просто коммуницируйте, найдете у кого спросить. Давайте, третья позиция. Что делать, чтобы неделя была хорошая, и что не делать, чтобы неделя была хорошая. Так, что делать, чтобы неделя была хорошая? Ну, здесь нужно начинать новый проект. Если какой-то проект закончили, отметьте это. Все корпоративы, встречи с друзьями, все положительное. Да, общайтесь, встречайтесь. Здесь много общения, много позитива. Можно тут и выпить немножко, если вы что-то отмечаете, да. Дружеские посиделки, общение такое вот. Начало нового проекта тоже возможно здесь как бы вот. Что не нужно делать? Не нужно поддаваться эмоциям, не нужно соглашаться на какие-то романтические заманухи, если вы не уверены в человеке. Я слышу этот звук, картинки нету, почему-то не работает, но звук слышу, сейчас посмотрю. Вот, так что не соглашайтесь на романтические вот эти вот знакомства легкого какого-то поведения, флирта, вот это все не нужно. Присмотритесь со стороны, не нужно сразу соглашаться на что-то, флиртовать и как бы вот встречаться. На расстоянии пока пусть. Понаблюдайте, понаблюдайте. И много, кстати, не говорите своего личного, не нужно рассказывать. А то могут сплетни пойти, кто-то может перевернуть ваши слова, ну что-то такое вот. Да, будьте, смотрите, магом своей жизни. Сейчас у вас будет энергия и возможности изменить свое будущее вашими действиями. Поэтому постарайтесь. Вот. И здесь такой был звук, который означает, что, возможно, пришел донатик. Сейчас я посмотрю, если донатик, то там и вопросик. Ну да, Светик прислала вопросик. Сейчас я выложу ссылку, если вдруг нужно. Сейчас. Так, вот нажмем. Нажмем. Вот, нажал. Если кому нужно, приложила ссылку. Там можно задать вопрос, донат. Так. Светик, задала вопросик. Смотрим. Так. Что он будет делать, если вы не будете проявляться в его сторону? Вообще между вами, что сейчас происходит, это вот смотрите, что происходит. Это как будто вы расстались и, знаете, с такими эмоциями, когда один другого не понял, один другого не оценил, как будто один другим воспользовался. И как бы вот обман чувствуется такой вот.
несерьезно, как несерьезные отношения, что-то такое вот между вами. Что, возможно, может быть-то? Ну, что между вами может быть, если вы дадите ему шанс, когда он придет, но не тогда, когда вы будете его ждать, ну, попозже, запоздает он, припоздает, в общем, опоздун. Если вы дадите ему шанс, то вы можете потихоньку наладить отношения между вами. Да, флирт, романтика, только здесь нужно будет работать над отношениями, вкладываться, разговаривать, планировать и вместе строить будущее. Да, но пока да, вы закрыты, пока да. Что он будет делать, если вы не будете проявляться в его сторону? Для него будет тяжело как-то действовать, если вы не будете проявляться. Тяжело, видите, он ничего делать не будет. Он будет наблюдать, наблюдать. Но это еще продлится какое-то время. Вам не нравится ждать, вам не понравится ждать и не нравится, и не хотите вообще ждать вот это время, когда вы не вместе. Но это закончится, видите, и как бы все наладится. Если вы его будете ждать, то придется ждать долго. Но он придет. Здесь как будто, знаете, пока другой не может появиться. Ну, блин, тут он придет, конечно, но он позже придет, позже, чем хотелось бы. А здесь до Нового года нового не будет. Потому что как будто вы с этим что-то должны отработать. Как будто так должно было быть. Понимаете? Тут как бы нового не будет. Я думаю, вдруг кто-то вас отвлечет от этих мыслей о нем. Нет, до Нового года не будет почему-то другого. Что делать, чтобы между вами наладилось все, да? Вам нужно какое-то время, ну, закрыться так же, как и он, а потом написать сообщение, как бы, или дать о себе весточку, или чтобы кто-то передал о вас сообщение, то есть какую-то новость о себе заявить, как-то передать, может, через кого-то, может, не напрямую. Но вот тоже промолчите, пока он молчит, и вы тоже. Может, у вас на работе будет корпоратив или еще что-то. Что-то связанное с работой и интернетом. То ли вы что-то будете отмечать на работе, вы выложите в интернет. То есть дадите ему о себе знать, не обязательно напрямую. Но он о вас узнает, как будто еще может через интернет, есть такая возможность. Как будто вот фотки какие-то с работы, с корпоратива или что-то такие. Что-то он о вас узнает, как будто рабочая тема и интернет. Через интернет может узнать о вас. Как будто новость какую-то. То есть тоже уходите в тишину, но просто дайте о себе знать, какая-то информация, чтобы у вас всплыла в интернете. Или фотки, или информация. И тогда он вернется, тогда он придет. Тогда он придет, он начнет надумывать, придумывать себе всякого, он туда придет. Видите, ну вот вы тоже, сейчас не будет он никак действовать. И вообще ему действовать как-то сложно самому. То есть пока так же, как он, молчите, да, потом что-то там, чем-то вы его зацепите, какой-то новостью, и он придет. Зачем он придет? Слушайте, зачем он придет? Придет, чтобы восстановить с вами отношения, чтобы все-таки поговорить с вами о серьезном, о семейном, да, возможно, спланировать как-то ваше будущее. Десятка пентаклей — это стабильность, семья или какое-то исполнение желания. Что-то вы получите, то, что вы хотели. Предложат вам как будто то, что вы хотели, вот то, что вам понравится. То есть не общайтесь и не общайтесь, как бы вот. Ну, новость какую-то пульните про себя. Ну, я не знаю, может быть, это может быть Новый год-то. Это может быть и Новый год. Это, знаете, это что-то такое, какая-то новость, где вам классно, где вам хорошо, где вот вы радуетесь от души просто. Не для него, а для себя. Это для вас классно. И он задумается. Ну вот видите, он задумается. Он как бы вот будет стоять перед выбором. Он скажет: да, все-таки я пойду и завоюю ее. Я хочу завоевать.
Да, я знаю, что она меня может как бы не принять. Но как будто вы находите к нему подход. Видите? Он ничего не делает, потому что он не знает, как вообще, что вам понравится. Здесь как будто вы находите, знаете, вы даете о себе знать, вы как будто... Бывает такое, что вы ничего не делаете, но он сам подойдет. Это как вот красиво одеваться, да, как-то вот вы обращаете внимание других мужчин на себя, вы на него не смотрите, на вас другие мужчины смотрят, он начинает это замечать. И только думать, ничего себе, там как бы вот я тоже хочу, как так, что-то такое я упустил-то, что-то я не рассмотрела, или что это, где мои глаза-то были. То есть как бы вы как-то так вот зацепите через информацию о себе. А так он не будет действовать. Вы знаете, до Нового года как будто информация о вас закрыта, как будто не будет воспринимать он все, что с вами происходит. А после Нового года как будто все поменяется. Видите, все изменится ситуация. А что вам нужно делать? Просто ждать. Видите, тут как бы вы ничего делать не можете. Что вам нужно сделать? Просто ждать. Но быстрее никак не получится. И не нужно сомневаться. Здесь как-то... Нет. Но вам нужно по-другому действовать. Вам нужно оставить его в прошлом, заниматься своими делами. И когда вам будет классно, он сам придет. Здесь как-то вот так вот. Он скажет, боже мой, как ей хорошо, я тоже хочу. Я тоже хочу быть рядом и испытать это. Что это происходит? Что я не так делала или что это вообще? Как так возможно, да? Ну, не общайтесь тоже с ним, не общайтесь. Информацию он о вас узнает. Вот. И проявится. Здесь как-то так. Здесь как будто все на вас, вы решаете. Вот он вернется, и вы уже будете решать, примете вы его или нет, дадите ли ему шанс или нет. И вы, кстати, можете им манипулировать, если захотите. Пока тоже закрывайтесь, занимайтесь работой и все. Тут как ничего такого больше нету. Вот смотрите, чтобы не думать о нем, вам нужно принять решение изменить свою жизнь. Вы просто дайте себе возможность прошлое оставить в прошлом. Если вы чувствуете, что уже бывает так, что уже как бы уже чувствуете, что дело идет, как бы дело пахнет керосином, да, и как бы все уже, тут ничего не склеить, ничего не, но оставляйте вот ваши отношения, то, как вы общались в прошлом, потому что вам нужно будет общаться как-то по-другому. Здесь как-то жизнь меняется, и вы пересмотрите свои действия, свои приоритеты, свое отношение, свое поведение, как будто меняете. Да, вы принимаете решение прошлое оставить в прошлом, что я так не хочу. Я так не хочу, все, хватит. Вы знаете, как вы хотите. Я хочу вот так, чтобы понимали друг друга, чтобы любили друг друга, чтобы любовь была взаимная. Да, и вы захотите, вот, чтобы сохранить вот эти отношения. Чтобы люди дорожили друг другом. Видите? Вы примете решение по-другому вообще относиться к этому, к отношениям. Да, но еще какое-то время будете долго сомневаться, ждать, как бы вечерами там грустить. Не стоит, отпускайте это скорее. Здесь так вот. Смотрите, если у вас есть шанс, что вы можете быть вместе, если вы ему дадите этот шанс, когда он к вам придет, у вас есть шанс. Так что просто не нужно ждать, по-другому пересмотрите все, по-другому.
Он это примет. Не идите на поводу у него. Так, вам подсказка на ваш вопрос, Светик. Поверьте в свои силы. Поверьте в свои силы. Поверьте, я вас верю. Давайте. Все получится. Так, ну что, подсказки еще кому-то нужны? Говорите. Давайте посмотрим общий тогда расклад, может быть. Какие двери перед вами открываются в ближайшее время? Может, посмотрим, какие двери в ближайшую недельку, чтобы вам не пропустить, чтобы забежать туда. Какие же двери перед вами открываются? Ну-ка, посмотрим. Так, две позиции давайте. Какие двери перед вами открываются? Слушайте, тут двери, когда вы можете провести время со своей семьей. У кого нет семьи, вы можете создать семью. Вы можете встретить человека, с которым вы можете создать семью, теплые отношения. В ближайшее время уделяйте время семье. Двери открываются, знаете, семейные, уютные, когда вам будет классно и хорошо, комфортно, и люди будут вокруг с теми, с кем вам будет комфортно. Да, отказывайтесь от ненужных предложений, проводите время больше с теми, кто вам дорог, кого вы любите. То есть так. Двоечки, какие двери перед вами открываются, посмотрим. Вот здесь какое-то желание исполнится, вы что-то такое или купите, или получите, или время проведете с каким-то человеком, когда вам будет кайфно, вы получите кайф какой-то, вы очень-очень сильно будете радоваться, вам что-то очень понравится. Или вот говорили, с человеком время проведете, или куда-то поедете, или какое-то желание ваше исполнится, что-то купить можете, не знаю, что-то такое произойдет приятное. Очень приятная дверь такая открывается, когда вы получаете желаемое. И когда вы наконец-то примете решение уйти оттуда, где вам плохо, вы пойдете туда, где вам хорошо. Но поэтому вы получаете желаемое. Да, вы делаете выбор, смотрите, вы делаете выбор, идете туда, где вы можете все. Все возможно. Вы будете очень довольны, когда вы примете правильное решение. Вы прям кайфанете от этого. Подумайте, вау, как же стало легко и классно. Да. Так, давайте посмотрим. Встретите ли вы нового человека, ну, какого-то новое знакомство, будет ли у вас в течение 2 недель, давайте, 2 недели, будет ли у вас новое знакомство, 2 позиции посмотрим. Будет ли новое знакомство у вас? Так хочется, да, до Нового года. Будет ли у вас новое знакомство, приятное, хорошее, единички. Ну, тут единички, нет у вас нового знакомства, разбирайтесь со старыми своими делами, потому что есть какие-то старые дела. Ну и подождите, у вас новое знакомство предстоит, но попозже, попозже. Да, кстати, знаете, с каким? С мужчиной. Нежный, заботливый, внимательный, такой чувствительный, может быть, да, такой любит поболтать. Смотрите, чтобы он был верным, потому что, ну, это может быть любвеобильный мужчина. То есть скоро придет в вашу жизнь, но не в течение 2 недель, а попозже. Попозже будет очень даже такой кубковый король, такой нежный, ранимый такой вот. Его нужно тоже любить, понимать, он вас тоже будет понимать, выслушать нормально, как бы такой с любовью придет. Так, двоечки смотрим, в течение 2 недель появится. Ну, в течение 2 недель, знаете, ну не будет такого человека в течение 2 недель, но вам кто-то понравится, вы за кем-то будете наблюдать, кто-то вам понравится в течение 2 недель. Вот кто-то вам будет нравиться, вам будет интересно за ним наблюдать. Но он, возможно, будет не свободен, да, но просто он вам будет интересен как человек, как личность. Личность. Это мужчина или женщина? Нет, мужчина, да. Но, возможно, он просто какой-то, даже, знаете, может быть, где-то в интернете кто-то может... Кто-то вам понравится, чисто просто какой-то типаж. Какой-то типаж вам может понравиться. Он может быть занят или далеко на расстоянии, или вообще не ваш мужчина, да. Как-то просто понравится. Какой-то мужчина. Нет, знакомства не будет, просто где-то вы увидите какого-то интересного человека. И еще какая-то возможность вам придет.
Кто-то вам может помочь, что-то предложить. Не отказывайтесь, не отказывайтесь. Ой, у вас одиночество-то уходит, не переживайте. Одиночество уходит, откроется новая дверь. Оно, видите, будет новая возможность. Но пока нового человека нет в вашей жизни. Даже вот не 4 недели, не 5 недель, пока нету, пока нету. Вот. Вы просто кем-то заинтересуетесь, какой-то типаж вам понравится, но нет, нового человека нет такого, чтобы в вашу жизнь вошел. Даже не 4, не 5 недель. То есть в течение месяца даже не будет. Вот. Так, ну что, подсказки у нас больше никто не просит, не пишет. Значит, подсказки, я так думаю, не нужны. Сейчас еще донатики посмотрим. Угу. Все, донаты все ответила, все нормально, так и Светик сегодня была. Так, ну что, значит, у нас эфиры 21:30 по московскому времени, каждую субботу проходит. Ну, пока что каждую субботу, пока что без изменений, пока так. Вот. Увидимся с вами в следующем видео. Приходите, подсказки у нас бесплатные, вопросы платные. Пока что 250 рублей. Но это только пока. Вот. Поэтому, ну, приходите. Если вам интересно что-то, приходите, поболтаем. Я вам все посмотрю. Можно мне подсказку, Камыжей? Привет, привет, Камыжей. Можно подсказку? Давайте посмотрим. Камыжей, подсказка. Сейчас посмотрим. Камыжей, подсказка. Будьте осторожны и внимательны во всех делах. Вот такая подсказка. Здравствуйте, Камыжи, здравствуйте. У нас тут уже в записи можете посмотреть, были общие расклады на послание из будущего, 10 штук. Потом, что делать, чтобы неделя была хорошая. Потом еще были общие расклады, там 2 варианта. Что там было-то? Какие двери перед вами открываются? И в течение 2 недель познакомитесь ли вы с кем-то таким вот. Ну, если хотите, в записи погляньте. И вам тоже спасибо большое. Спасибо вам большое. Но я буду заканчивать эфир, потому что уже все подсказки все ответила. Вот, так что приходите в следующую субботу. Увидимся с вами. Всех обнимаю, целую. Пусть у вас все получится, пусть у вас будет классная неделя. Уюта вам и тепла. Смотрите, не болейте, одевайте шарфики. Уже холодно. Все, всем пока. Так, отключаюсь. Пока.